Гусь в городе, пацаны, гусь в городе! Первый-первый гусь в городе! Ну да, я гусь, ну и что? Ну и что? И какие ко мне претензии? У, сука! Гусь кричит, гусь хочет с нами быть, гусь! Я слышу тебя, не кричи. Не кричи, гусь, ну не кричи. Это он так, это не я нажимаю на пробел. Если ты подумал, что я нажимаю на пробел, то нет. Ни в коем случае. Это гусь так рад нас всех видеть. Пилик. Игра под названием Untitled Goose Game. Просто какая-то игра про гуся, у которой нет названия от Дом-Дом. Не знаю, кто такой Дом-Дом, но он придумал игру и не придумал для нее название. Короче, прикол в том, что это игра про гуся, в которой нужно играть за гуся. Внезапно, как бы мы с тобой, где вот этот мой, вот я без него не могу записывать, ну что-то теребить в руках. Нажмите Space, чтобы... Чтобы гоготать, давай. Да, го-го. Мне кажется, гогочат люди по-другому. Но тоже неплохо, тоже хорошо. Вроде как здесь нужно просто ходить и страдать херней. Все, это все, что нужно делать в этой игре. Отлично. Воу! Привет. Это я включил, да, это я. Как клюну сейчас, сука! В смысле? Ты че, бляха? Ну-ка, клюнь его! А! Спокойно, тихо. Еба, я гусь стелс, подожди, я гусь стелс, спокойно, спокойно, спокойно. Просто жил, добыл гусь, никого не трогал, никому не мешал. Тут вдруг он резко, блядь, эволюционировал и решил щипать садовника, мочить садовника, ну, в смысле, водой. И пробираться в сад, зачем? Иду в сад. Дай пошел ты в жопу, сейчас гуся тронешь, я тебе ногу проклюю, понял? Ногу проклюю, падла, будешь знать. Я гусь, мне кажется, и давай сегодня доебусь. Смотри, садовник, собака, смотри, смотри, смотри. Да я собираю твою морковь, дебил! Бесплатно тебе никакой вообще не нужны. Да пошел ты в жопу, отстань от гуся! Какой, сука, засранец. Должен вот так вот гусь, наверное, делать. Дурачок, блядь, как я тебя сейчас... За бред вообще. Да, вот я такой гусь. Ко мне давай, не приёбывайся. Так, а как украсть? Реально, как это украсть? Да тут хватит меня пугать-то, пинать-то, собака. Я что тебе, блядь, дурак какой? Я гусь! Отъеби, отстань! Такая тупая игра. Прикол. Я гусь, пожалуй, я съебусь. Заставить садовника надеть свою шляпу от солнца. Надень шляпу от солнца, садовник! Если ты не наденешь, я проклюю тебе пятку насквозь. Все! А все, представляешь? А все! А кто гуся бил, тот ключи проебал, понятно? Точнее, гуся обижал, ключи проебал. Все логично, все нормально. Так, где-то. Я тебя как пну сейчас, тварь, не трогай животных. Ну-ка, сука, отдай шляпку. Отдай шапку, падла. Да все, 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 все. Какая же мразотная птица. Сука, если бы я был садовником, я бы давно уже рубанул чем-нибудь. Но серьезно, такое терпеть способен не каждый на самом деле. Ограблять-то нет! А я у тебя экспер. Представляешь? Да тарасита штука, чубудува, топой сайдок. Понял, сука. Я гагачу. Понял, нет? Чё я об тебе думаю? Понял, нет? Чё я об тебе думаю, собака? Блять, так. На-ни-на-на. Отстань! Отстань! Уйди! Уйди, я футболист! Уйди! Сука! Блин! Валим, пацаны нас спалили. Чё? Да ты бей, что я гусь просто хожу. Отстань. Ай, блять. Да почему она снова работает-то? Почему? Беги! Беги, гусь! Беги! Нет, дворник не успеет, он не может плавать. Нет, в смысле? Почему ты умеешь ходить? Ты не должен ходить по воде. Твою мать, он нашел ключи. Блять, и грабли. И грабли нашел. А зато у меня есть радио, понял? А зато у меня есть радио. Как сейчас, блядь, ну, понял? Какой я хитрый гусь. Я гусь, заебусь. Сука, я тебе дам сейчас нет гусей. Я тебе сейчас дам нет гусей. А я, по-твоему, кто, сука, не гусь? Ну-ка, блядь, я тебе сейчас дам нет гусей. На, прибивай! Прибивай, на! Прибивай, сука. А тех дам, блядь. Как гаркну ему нахуй. Ha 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 ha
смешано, да, смешано. Тапота. Ты что, молотко меня ёбнет? Изведи, отстань, старый! Придурок, блядь. О, этот, новый! Чмошник, иди сюда! Ааа, не трогайся, сука! Я тебе какой? Это что, ты дурак, что ли? Ты что делаешь? Ты что, блядь, делаешь, я гусь? Ты чё? Пацан! Баба неадекватная, беги! Окей, метлу я нейтрализовал. А чем она теперь будет меня гонять, если у нее нет метлы, серьезно? Ха, собака, а метлы-то у тебя нет? А метлы-то у тебя нет? Метлы-то нет у тебя. А метлы-то нет, метлы-то нет, а метлы-то нет. А метлы-то нет. А нет метлы-то. А нет метлы-то. Я тебе сейчас ногу откушу. Нет метлы, нет метлы, нет метлы, нет метлы. Нет метлы, нет метлы, нет метлы. Стелс. Здорово. Здорово. Ты что, боишься, что ли? Ты что, боишься, что ли? Боится, что ли? У, сука, сожру сейчас, пятки откушу. Кря, блядь. Кря, сука. Беги в будку! А, ну тогда! Беги в будку, придурок! Сломай метлу! Куда ты пошел там, дворник? Тебя сейчас убьет! Да не бойся, не бойся, не бойся. Я гусь. Я гусь, я просто прусь по своим делам. Беги, сука! В будку беги быстро! Да не в ту сторону, пожалуйста, дружище. Давай в другую сторону. Давай, давай, давай. Сопляк. Беги в будку, дурила! Беги в будку! Быстрее в будку беги! В будку, сука! В будку! Не в ту сторону, в будку! В будку беги, блядь, в будку! В будку! В будку! В будку! Давай в будку! Не к тетке! Ах ты, сука, сыкло! К тетке побежал, сыкло! В будку беги! Сука, съем тебя сейчас! В будку беги, говорю! В будку, сука! В будку тебе кричит гусь! В будку! Все, давай, вылазь! Да не ссы ты, я тебе сейчас ноги откушу! Попасть на ТВ, я попал на ТВ! Ебать, гусь, ты его звезда! У меня собственное шоу на ТВ! Отстань, сука! Уйди, дай! Ты какого хера ты гонишь меня с телевизора, козел? Я главная звезда этого телешоу! Ебать, гусь в телевизоре! А сегодня я расскажу вам классную историю, как пугать сопляков и быть вообще в центре событий. Я нормально, я гусь, я подойду и в телевизоре появлюсь. У, тут сука какая, отстань, все, ладно. А заставить кого-нибудь выкупить свои вещи. Я сейчас положу ей на прилавок. И все будет норм. Это не твое, дура! Это не твое! Это пацана! Пацан, иди покупай самолет! Где ты? Он ищет самолет! А самолет тетка спиздила, слышишь ты? Она вообще барыга, она ворует вещи чужие, потом и продает их! Звони в полицию, иди! У тебя же есть телефонная будка! Звони в полицию, придурок! Она сперла самолет! Я тебе отвечаю, в полицию звони! В полицию! Звони, звони в полицию! Скажи, тетка спиздила мой самолет! Тетка спиздила, ты свидетель! Свидетель, вызывай ментов! Тетка спиздила самолет! Ты че спиздила самолет, скотина, отдай! Правильно, звони на телевидение! Сейчас на телевидении покажут, здесь ворует. Сейчас все покажут, сука! Сейчас в прямом эфире тебя покажут, понял? А экстренное объявление! Прошу послушать всех внимательно! Я нахожусь в самом центре событий, репортер Гусь. Мы только что стали свидетелями, как тетка спиздила самолет. Я повторяю, тетка спиздила самолет. А все, кто не. Все, кто причастен, все, кто не желает оставаться в стране, приходите, меня выгоняют, теткины подельники! Тетка спиздила самолет! Все нормально. Он говорит, у меня спиздил ты самолет. Че, охуевший, это мой самолет, маленький засранец. Еще раз придешь без денег, я тебе очки твои обратно сломаю. Это тоже, кстати, мои очки, понял, нет? Тетка вообще беспринципная, короче, охеревшая совсем. Просто средь бела дня берет, ворует самолет, потом несет к себе, потом говорит, слышишь ты, вот это не твой самолет, давай бабки мне гони сюда. И представляешь, приходится платить. Я гусь, я ни перед кем не пригнусь. Она берет швабру, а я беру швабру, а мы друг друга берем, и, пожалуйста, ломается метла. Ладно, хорошо. Да отстань ты, я тебе сейчас эту палку, знаешь, куда... You touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Ты что делал? Ты что, ебан...
Ты что, это дети смотрят? Ты что, ты поаккуратнее? Да ты что, ты? Говорит, я сейчас как вставлю, бляха, я как вставлю, тебе будешь ждать собака. Запереть продавщицу в гараже? Я-то? Меня-то за что? Нет! Спасите! Это меня пиздят! Не надо, она меня бьет! Не надо, моя... Это моя голова, блядь! Моя голова, блядь! В смысле? Фу, я думал, она меня пиздит голова... Эй! Эй! Спасите! Спасите! Женщина! Спасите! А, открой! Я думал, пизда мне! Спасибо! Бляха, я испугался просто. Я думал, это насовсем. Мау! Давайте попробуем жахнуть в колокол. Ёбана! Как громко-то! Кря. Ой, блядь, это что? Это что? Я не хотел, я случайно, у меня зубы! Сорвались. Я важный гусь. Я честно, я важный гусь, я накурюсь, я не понял, что за хуйня. Я важный гусь. Я Шерлок Гусь, я до тапок твоих доебусь в любом случае. Спокойно, подожди. Все нормально, я важный гусь. Ебал я все ворвусь. Так, здравствуйте. Это, я нагло так ворвусь, мне похуй, я гусь. Ебал я гусь, гусь-заменитель. Гусь-заменитель. Спокойно. Серьезно, она тупая, короче, не заметит. Ай, блядь. А вот и я. Так, ленточку, пожалуйста, наденьте мне, пожалуйста, ленточку. Мне одну сюда, пожалуйста. Опа. Я гусь. И скульптурой превращение притворюсь, блядь. А можно я с трубкой? Сука, если бы я встал с трубкой, это было просто гениально. Важный гусь. Накурюсь и наряжусь. Вот это красиво. Смотри, как я наебую сейчас жестко, смотри, такая. Опа. Да, да что то? Еба медаль. Я гусь, на носками я тащусь спокойно. Я гусь, пойду сейчас простернусь. Я гусь, не ссусь от них. Я курю мыло, понял? Уходи. Уходи, это моя комната, понял? Все разделено на квадратики. Твой квадратик сверху, мой квадратик снизу. Съебался, сука, красиво. Я так, это давно гуся не кусали, что ли, я не понял. Алло, уйди нахуй, уйди. Сдую сейчас тебя, понял? Ладно, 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 все, успокойся, ладно. Все, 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 успокойся. Ладно, все, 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 ладно, ладно, ладно. Ладно, все, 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 ладно. Ладно, я говорю, все, отъебался, все, хорошо. Ладно, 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 все, ладно. Все, ладно, твоя победила, да, ты твоя взяла, хорошо, ладно, ладно, ладно. Хорошо, ладно, ладно, ладно. Хорошо, хорошо. Ладно, я говорю, все, отъебался. Отстань, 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 жестоко ращайся с гусями, тварь. Я тебя запомнил, понял, запомнил тебя, понял, я запомнил тебя, я запомнил тебя, понял, запомнил тебя. А она подойдет, начнет, короче, украшать свою белку, а я заметил, что это белка, начнет украшать эту белку и случайно подрежет розу редкую вот эту вот редчайшую, само собой. Иди сюда. Вот, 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 давай. Раз, два, три. Прячь, прячь, прячь. Я никому не скажу, прячь. Да, давай, давай, скажу, это я. Скажу, это я, давай. Смотри, это я, давай, дура, я хочу тебя спасти. Это я забрал. Кря, теорию с вазой нужно проверить. Я тебе точно заявляю, что, скорее всего, он кинет, она разобьется. 100%, вот 300 миллиардов раз. Я важный гусь, я с важей ношусь. В отместку за отрезанную розу он просто разорвет ей вазу. Ха-ха, все будет хорошо. Мужик, на вазу! Она розу твою отрезала! Я тебе отвечаю, розу твою отрезала! Розу отрезала, кидай ее нахуй! Давай ее, выкидай эту гадость здесь, разбросала свою грязь вот эту. Ну все, окей, все. А ты дурак, мужик, ты это, дурачок. Она сейчас все увидит. Она, блях, она дай вот это. Блять, дружище, это твоя роза. Радуйся, да. У тебя очень красивая роза была. Да, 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 да. Ебать, сейчас мясо будет. Он в розу отрезал, она вазу. И ты сейчас давай драться прямо через этот забор. Дай ему по щам. Поебалу ему дай. Я забаву. Давай ему сказать. Да вот, да, ты сейчас тут. А ты вазу зачем отрезала розу ему? Бать, это мощно.
Дай бы по башке этой вазой. Все, роза твоя, все, ей все, она сдохла, роза твоя, понял? Потому что ваза не нужно разбивать. Да дай выйду-то я отсюда. Бало, она так не работает. Я тебе реально говорю. Она так не работает. А ты что, ты клеишь, да? Давай помогу тебе, ладно. Давай помогу. Фу, сука. Нормально, у меня слюна клеится. Во, давай, попрочи. Фу, сука, ага. Это ее дом или чей-то дом? Это соседний дом. Все, я понял, соседний дом. Я вообще ничего не делал, я просто тупо руки убрал. Он сам. Гусь, на следующую локацию ворвусь. Добрый вечер, а я вот что, официант? Я как плю, но сейчас тебе слышу. Кря. А, наклониться, она мне показывает, все, я понял. Да, я такой, да, я дрессировашка. Давай. Спасибо. Спасибо, кря, спасибо. Опа, это мое, давайте, я возьму благодарности, да? Спасибо, тара-тара, спасибо. У, сука, спасибо. Спасибо, молодцы. Я просто гусь, бухать несусь. Так, дед, ты аккуратней, тут можно... Ты чё наделал-то, придурок? Это моя кружка, сука, я её воровал. Ты дурак совсем, что ли? Ба, дурачок. Я гусь, столы на кровать несусь. Жопа грязная у тебя. Пошёл нахер. Пошёл нахер тебе. Отстань, отдай, уйди, отвали. Отстань, уйди, отдай, отвали. Всё, отвалил от меня. Отсот, сука. Спокойно, пацаны, в ущелье, в убежище. Уйди, нах. Не трогай гусей. Уйди, всё, спокойно, нет меня. Гусь в стелс забегусь. Украсть красивый миниатюрный золотой колокольчик. И что дальше мне с ним делать? И вернуть его домой. Вернуть домой. А вот это я знаю. Если я буду шуметь, все на меня сейчас сагрятся, да? Да, смотри-ка, все реагируют. Все вообще сильно реагируют. Иди нахер! Отстань, дед, иди в жопу! Он хочет у меня его забрать! Да вы чего все сразу? Как? Отстань, это мое золото, я гусь его нашел. Какие черти? Налетели все на мое золото, охренели? Ну пошли домой все! Отстали от меня, это мое золото, я гусь, я его нашел. Я гусь своим золотом горжусь. Все, уходите быстро отсюда все. Пошло в жопу! Отстань, отдай! Ты что, охерел, что ли? Отдай, сука, колокол мой! Отдай, скотина! Отдай колокол, падла! Ну, сука! Уйди от меня! Уйди нахуй! Уйди, коза! Какая скотина! Ты посмотри на чужое добро! На чужой этот котелок, не разевай свой ртиток. Они все хотят заполучить себе колокольчик. Все, абсолютно все. Они просто охеревшие в край. Это, блядь, чужая собственность, гусиная. Иди нахуй, отстань, уйди, говорю. Я сейчас, блядь, буду жаловаться в ассоциацию гусиных колоколов, понял? Уйди, говорю, тварь. Ассоциация гусиных колоколов, скотина. Гусиные колокола, поебал, ла-ла-ла. Уйди, отдай, уйди, тварь какая. Отдай, сука, колокол. Отдай, говорю, отдай. Ты что делаешь-то? Бежит, блядь! Он бежит уже с этим колоколом! Ты что, охренел, что ли, старый? Отдай колокол-то! Да ты что, ебанутый, что ли? Ты зачем его выбросил-то? Придурок, это мой колокол! Ой, блядь! Ой, блядь, ну конечно! Иди сюда! Уйди! Отстань! Тварь какая! Пошла в жопу! Пошла в жопу, говорю! Это мой колокол! Это мой колокол, тварь! Мой! Уйди! Я серьезно не понимаю, ничего охренеть. А ты-то, сука, я тебе сейчас, блядь, ногу откушу, дебил! Ты забыл, как я тебя простил за твои повинности, придурок? Беги отсюда нахер! О, молодец. Уйди от меня, тетка! Уйди, сойди в свой магазин, сейчас пожалуюсь! Я жаловаться буду, тварь! Отстань! Отстань, говорю, от меня! Все, отвали! Это чужая территория, понятно? Нет, уйди отсюда. Не смей ходить в чужой огород! Ходишь в чужой огород, уходишь тут без ног, нахуй. Закопаю тебя там. Это дом для колокола, это вся его семья, понимаешь, он был оторван, он как птенец вылетел из гнезда. О! Давай берем лопату, смотри, берем лопату, тащим к тетке. Тетка кладет ее на место, потом мы деда с помощью хитросплетенных каких-нибудь вещей дотаскиваем до тетки. Тетка внезапно, дед внезапно замечает, что это его лопата, и что ее, короче, нужно будет как-то срочно перетащить назад. Ага. Смотри лопатку, видишь лопатку? Заметил лопатку? Все, отстань. Лопатку бери, лопатку, да, хорошо. Красивая лопатка, гусь принес тебе товар. Гусю, между прочим, полагается как поставщику сколько-то процентов. Давай я деда морковью возьму. Возьму деда морковью. Да, дед, ты потерял свою лопатку, потому что знаешь, она где? Ты ее не потерял. У тебя ее кое-кто спиздил. Пошли. Морковь не в глаз, а в бровь, хорошо. Смотри, какая у меня прическа, дед, охуительно. Смотри, зеленая прическа. Ха-ха. Дед, тебе нравится, как прическу гуся? Новая, дед, замечательно. Смотри, погнали, дед. Я здесь, блядь! Дед, морковь! Хорошо, за мной.
Да куда ж ты, ёптую тебя мать? Куда ты, дед? Где он? Алло? Алло? Дед? Дед? Садовник? Работник? Дворник? Ты где, блядь? Эй. Алло. Прием. Здравствуйте. Как дела? Где он? Может быть, он пошел в дальний обход через верх? Блять, серьезно. Давай, давай. Куда? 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 Куда, дурилка? Куда? Вернись! Дед! Вернись! Дед! Вернись! Ладно, окей. Погнали. Ебать, дед, на второй передаче, я-то на первой. Дед, серьезно, секунду. Подожди, дед, успокойся, дед. Дедос, дедун, дедрана. Подожди-ка, сука, дед. Лопатку возьми. Отстань. Пиздюк, блядь, и сюда. Да ты тварь какая. Дед, дед. Морковь, здесь, да, поехали. Вот мелкий засранец чуть не испортил мне всю жизнь. За мной, дед! Лопата здесь продается! Дед, смотри, лопата, бля, ну, дед, смотри, лопата. Ты дай ему по еблам этой метлой, то он туда лопату спер! Лопату спер у тебя, дед, дай ему по щам! Скажи, ты чё, дед, охерел? Скажи, дед, ты чё, сука? Дед, скажи, отдай лопату, он за бабки брал. Ты чё, старый, охерел, что ли? Ты чё, старуха, это моя лопаточка, дам по щам? Нет, это моя лопата, я сама её нашла, мне её гусь принёс. Ах ты ж тварь, отдай лопату, я сейчас тыкну тебя ее в шею, как про бабушке прям дам тебе, понял, нет? Да пул на тебя, сука, на, забери свою мелочь, тварь продажная, все хорошо. Вот все, на этом, собственно, мы с гусем заканчиваем. Хорошая, на самом деле, игра, веселая, но есть какие-то непонятные моменты. Это, может быть, DLC? DLS? DLC? Download Content? Я хуй его знает. Потому что задел на это, собственно, присутствует. Но нет, так нет, а если да, так будем ждать. Ставьте лайки, если вам встречи в следующих игрушках, ребятушки. Ну или мало ли, может быть, какой-нибудь DLC. Все, всем до встречи, всем пока. Все.